утро выходного дня. Глава Башкортостана Ради Хабиров с рабочей поездкой по республике. Отправляемся в город Туймазы на открытие уже третьего в регионе клинико-диагностического инфекционного центра. Рекордные 45 дней стройки, 1500 рабочих, 75 единиц тяжелой техники. На выходе 9000 квадратных метров помещений и отделения с современным медицинским оборудованием. Этот ковид-госпиталь будет обслуживать жителей Туймазов, города Октябрьского и 7 близлежащих районов Республики Башкортостан. Глава региона Ради Хабиров на торжественном открытии клинико-диагностического инфекционного центра вместе с заместителем министра здравоохранения России Андреем Плотницким. Это вот национальный инструмент Курай называется. Все связано. Вот это трава, вот этот на большевик похож, на небольшевик. И вот у нее листья, вот, то есть вот элементы, вот то, что я вам Гербе показал, это вот это все. Хайырлы күн, хөрмәтле кунактар, тантаналы сарала катнашучылар. Бүген безнең калабызда мөһим вакыйга. Яңа инфекцион үзәк ишектәрен аса. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые гости! Мы с особым нетерпением ждем открытия нового современного медицинского учреждения для густонаселенной западной зоны Башкортостана. Мы выражаем искреннюю благодарность главе Республики Башкортостан Радиу Фаритовичу Хабирову, правительству Республики Башкортостан за своевременное принятие решения о строительстве в нашем районе клинико-диагностического инфекционного центра. Слово имеет глава Республики Башкортостан Ради Фаритович Хабиров. Уважаемый Андрей Николаевич, уважаемые коллеги, дорогие друзья, дорогие туймазинцы, у нас сегодня очень приятный, очень радостный день, потому что вот несмотря на те вызовы, которые выпадают на нас с вами, мы с вами, видите, очень жизнеспособные, очень живучие. И сегодня, вот, несмотря ни на что, подчеркиваю, мы открываем очередной клинико-диагностический инфекционный госпиталь. Он у нас, вы знаете, третий. На очереди у нас 4-й в Сибае, который мы откроем буквально через 2-3 недели. Тем самым мы создаем такую развернутую систему защиты от всевозможных инфекций, пандемии и так далее. Это очень хорошее достижение. Я сегодня особые слова благодарности хотел сказать, конечно, Михаилу Альбертовичу Мурашко. Это наш старший товарищ, мы его очень уважаем. Это настоящий, достойный, оказавшийся в нужное время, в нужном месте человек, который возглавил систему здравоохранения Российской Федерации и очень нам помогает. Я очень признателен нашим работникам системы здравоохранения, потому что именно на ваших плечах, на ваших руках мы выносим очень тяжелое время. И огромные слова благодарности вам от миллионов, тысяч наших жителей Республики Башкортостан за вашу борьбу с этой болезнью и вообще в целом за здоровье наших жителей. Я, конечно, признателен сегодняшним строителям, которые в очень короткий срок качественно построили новую, соответственно, больницу для нас. Спасибо вам огромное, низкий поклон, будем еще строить. У нас планов много. Я хочу сказать вот здесь вам всем, что никакие планы по строительству социальных объектов мы останавливать не собираемся. Конечно, особые слова благодарности я хотел сказать Андрею Геннадьевичу Назарову, нашему премьер-министру. Он действительно является тем самым человеком, которого можно назвать точно идейный вдохновитель и организатор строительства у нас в республике системы инфекционных госпиталей. Дорогие друзья, хорошее радостное событие. Вот под этим солнцем открываем хороший госпиталь. Все у нас будет хорошо, все задачи мы выполним, и жителей обеспечим хорошей, нормальной, современной медицинской помощью. Спасибо вам всем большое. Спасибо, Ради Фаритович. Слово представляется заместителю министра здравоохранения Российской Федерации Андрею Николаевичу Плотницкому. Уважаемый Ради Фаритович, уважаемые коллеги, дорогие друзья, для меня большая честь сегодня присутствовать здесь и выполнять поручения нашего министра здравоохранения Михаила Ильича Мурашко на открытии вашей больницы. На самом деле, все, что делается в республике в рамках укрепления системы здравоохранения, это очень значимо в целом для нашей страны. В многие технологии
и организационные, и медицинские, и вот эти строительные решения, они используются в том числе другими субъектами Российской Федерации, очень полезны для в целом всей страны. В целом мы видим, что в последние годы в республике очень много делается для укрепления системы здравоохранения. Успешно выполняется национальный проект здравоохранения, программа модернизации первичного звена. В общем-то, ваша медицинская школа, медицинская наука, коллективы медицинские на очень высоком и таком уважаемом счету в целом в медицинском сообществе нашей страны. И за это большое вам спасибо. Дорогие друзья, крепкого здоровья всем. Еще раз спасибо за приглашение. Очень рад быть вместе с вами сегодня. Спасибо, Андрей Николаевич. Слово предоставляется премьер-министру правительства Республики Башкортостан Андрею Геннадьевичу Назарову. Уважаемый Ради Фаритович, уважаемый Андрей Николаевич, уважаемые туймазинцы, строители и жители республики. Разрешите доложить, что по поручению Ради Фаритовича Хабирова, главы Республики Башкортостан, нами реализовано поручение по освоению строительства быстро возводимых медицинских учреждений, которые в этот период наиболее нужны для того, чтобы очень быстро оказывать медицинскую помощь из пандемии коронавируса, ну и в последующем со всеми медицинскими угрозами, которые возникают. Уверен, что этот объект, который мы сейчас откроем, он будет дополнительным и точкой медицинского обслуживания, и просто украшением данного региона. Поздравляю всех. Спасибо большое. Спасибо, Андрей Геннадьевич. Наступает долгожданный, волнительный момент. Почетное право разрезать ленту и открыть клинико-диагностический инфекционный центр в городе Туймазы предоставляется главе Республики Башкортостан Радию Фаритовичу Хабирову, заместителю министра здравоохранения Российской Федерации Андрею Николаевичу Плотницкому, премьер-министру правительства Республики Башкортостан Андрею Геннадьевичу Назарову. Уважаемые гости, приглашаем вас ознакомиться с оснащением ковид-госпиталя. Переходим в палатный корпус. Здравствуйте. Здесь коридор сделан чуть уже, сделаны широкие, с тем расчетом, что когда в режим ЧС, в коридорах находятся тоже люди, находится необходимое медицинское оборудование. Сейчас покажем палату. Вот все. Сам корпусник небольшой, где идет обработка медицинские все наши манипуляции. Персонал помыл руки, зашел непосредственно в саму палату. Палата рассчитана от 1 до 4. То есть газы везде есть, да? Моноинфекция до 4 может находиться, если изолировано, находится здесь 1 пациент. Все есть. Кислородное подключение, кнопки вызова персонала. Для удобства подведен здесь у нас и телевизор, Wi-Fi, все есть. Вот у нас сам пропускник. То есть мы тоже расширили с тем расчетом, что если будут маломобильные пациенты, полностью все стандарты выдержали, то что первые у нас были, расширяли. Все, есть шкаф для переодевания, для обработки, душевая отдельная. Он заходит, когда его Подъезжает машина, если мы посмотрим, что здесь у нас вот разворот автомобиля, каждый бокс у нас с подъездом, попадают пациенты, зашли, переоделись. Пойдемте дальше. Это формат размещения у нас максимальный. Сделали небольшую такую картину для именно детей с современным форматом, да. Полностью, чтобы уют, атмосфера была именно детская. То, что стены у нас обрабатываются все, можно менять наклейки. То есть все функционально, комфортно. Это даже если максимальное заполнение. Мебель, вот это у нас, мебель наша же, да? Да, мебель наша. И вот это, по-моему, наша, да. Вот эта медсталь-конструкция, прям вот... Инфузионные системы, кровати, медицинская мебель вся из нашего завода. Вот мы переходим в третий бокс, реанимационный. Навигация. Опять по лучу пошли, да? Да, опять по лучу пошли. Вот получается, что если бы у нас не было лучей... По полу кругу мы прошли и заходим сейчас вот в луч. Здесь реанимация, поэтому мы не будем ставить в коридоре. Поэтому... Здесь у нас полностью автономная система вентиляции.
кондиционирование. Компьютеры у нас подключены к системе РМИАС. Все отрабатываем. Добрый день. Добрый день. Заведующий реанимации у нас Расскажите, Николай пожалуйста. Владимирович. Разрешите представить вашему вниманию отделение реанимации. Данная реанимация представлена в виде боксированных палат количеством 10 палат, оснащенных всем необходимым для оказания реанимационной помощи и интенсивной терапии пациентов. Наверное, не терпится всем посмотреть, как они оснащены. Прошу пройти дальше для ознакомления с устройством данных палат. Здесь оставили палату, как она у нас, именно техническая часть. Андрей Николаевич, вот рассказываем. Вот все трубы, вот все провода, все под панелями. Зашито полностью. И там тоже наверху, видите, вся инфраструктура, вот это все там. То есть вот нигде здесь на внешнем ничего не выходит. Поэтому вот мы специально оставили показать, как это вот работает. На самом деле вот в палатах тепло. Полностью здесь еще отрицательное давление создается, когда выходим, прямо чтобы вытягивало, чтобы инфекция, понимаю, что реанимация это наиболее сложные пациенты, наиболее пациенты, которые здесь может быть и госпитальная инфекция, поэтому здесь вся реанимация у нас сделана. Обрабатывается, моется, дезинфицируется полностью все в формате как мирового стандарта. Инфекция практически в коридор попасть не может, что очень важно из реанимационных палат. Очень технологично делаем. И вот они сделали, глядя, сейчас покажите, вот большой, да, Да, зал. потому что здесь какой-то. Каждый бокс тоже сделали по одному, но понимаем, что нагрузка бывает большая. Предусмотрели наличие подключение 3 аппаратов искусственной вентиляции легких, размещение 3 пациентов, но дальше приняли решение, что все равно для комфорта, как современные наши реанимационные залы, и сделали одну палату, именно вот какой такой большой реанимационный зал, и с тем направлением, что будет нас дети, начиная от нуля, чтобы была возможность стабилизировать, перевести потом наши республиканские учреждения, и тоже немножко комфорта для детей, что понимаю, что в последние 2 волны большая нагрузка пошла именно на педиатрию, дети, которые имеют коморбидный фонд, повышенную массу тела, страдают сахарным диабетом, что они нуждаются в дополнительной интенсивной терапии именно с учетом последних всех наших замечаний. И полностью выполняем все рекомендации Министерства здравоохранения. Расскажите про оборудование, пожалуйста. Обратите внимание, реанимация оснащена всем необходимым для оказания помощи пациентам, нуждающимся в реанимации интенсивной терапии. Многофункциональные кровати, которые очень сильно облегчают уход за пациентами, оказание помощи. Как правило, пациенты, находящиеся в реанимации, в большинстве своем это лежачие пациенты. Функциональность кровати очень сильно облегчает уход за ними и оказание помощи. Прикроватные мониторы, они российского производства, Тритон, Екатеринбург, давно зарекомендовали себя с хорошей стороны, очень функциональные, позволяют мониторировать все жизненно важные функции пациента в непрерывном режиме круглосуточно. Прикроватно у каждого пациента находятся аппараты искусственной вентиляции легких, все необходимые режимы для оказания помощи, как инвазивной, так и неинвазивной вентиляции. Все есть, даже иногда, наверное, режимов с избытком. Тут все врачи, я так понимаю, ходят с планшетами, да? Да, сейчас покажем то, что у нас помимо стационарного автоматического рабочего места, понимаю, что в красной зоне компьютером работать довольно тяжело, у всех есть планшет, где подключена мобильная версия нашей медицинской информационной системы, есть полный выход в диагностическую часть, лабораторную часть и ведение истории болезни. Федеральный проект по единому цифровому контуру для всей страны, но реализуется тоже везде по-разному. И вот у вас очень успешно. Вообще по цифровизации, это вот Максим Васильевич очень любит этим заниматься, мы действительно здесь продвинулись. И вот у нас даже, вот, что важно, не только в центрах, у нас в ФАПах, да, практически передача быстрой информации, у нас фельдшера ходят с планшетами, то есть вот скорая помощь полностью перешла на планшеты. И, не знаю, система маршрутизации у вас очень так выстроена. Хотелось бы обратить тоже ваше внимание на детский уголок, так называемый, это кувес для ухода за новорожденными. Рядом находится аппарат искусственной вентиляции легких, который позволяет также в различных режимах по
так же, как и взрослым, оказывать температурную поддержку малышам. Начиная от 300 грамм позволяет проводить безопасную вентиляцию и спасение жизни малыша. С учетом последних всех замечаний, именно детская реанимация отдельно сделана у нас. Это и транспортные вещи для подготовки и стабилизации пациентов, и именно нахождение здесь в формате мать и дитя. По сути говоря, детский реанимобиль полностью автономный, позволяющий новорожденного транспортировать в комфортных для него условиях, без перепада температур, с подачей кислорода, полностью автономный. Получается, что дополнительно, да? Это дополнительно с целью, чтобы отдельная детская палата полностью и... Но тоже для возможных трансформеров. Да, конечно, здесь просто можно находиться и взрослые, и дети. Дальше продолжаем переход наш следующий луч. Это луч, связанный уже с диагностикой и параклиническими службами. То есть еще раз напомню, что наш каждый луч оборудован тем, что возможно отсечение и сделать изолированно каждый отдельный блок. У каждого еще раз вот цветная навигация, о которой вот Радий Фаридович говорил. Это еще мы идем по полукольцу. Здесь у нас находится там дальше диагностика, лаборатория, стерилизация, ДС-камера, то есть для именно автономности работы. И переходим мы в так называемое наше приемно-диагностическое отделение, где установлено у нас оборудование для диагностики и использования как амбулаторный КТ-центр. Это компьютерный томограф у нас сделан с этим форматом, что есть возможность обследовать, оказывать помощь пациентам не только в стационаре, но и как амбулаторный центр. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы находитесь в кабинете томографии, оснащенном современным мультифункциональным аппаратом, который позволяет, благодаря своему 80-рядным детекторам, делать за один поворот 160 срезов. Радует то, что стол выдержит до 300 килограмм пациента. Много функций, он может все исследовать. И проведение исследований именно с контрастированием, когда у нас уже идет вторая, третья неделя болезни, что у нас есть какие-то обсидирующие вещи, еще какие-то проблемы, связанные не только с легкими, но и с другими анатомическими областями. Он даже может виртуально колоноскопию делать, но это исследование через анатомические отверстия организма. Здесь не надо никакой там эндоскоп сувать, он что делает? И буквально благодаря тому, что у него детектор есть и коллиматор реактивный, он отсекает лишнее излучение лучевое рентгеновское, что гораздо уменьшает облучение пациента. Низкодозовая нагрузка. Здесь не страшно ни беременных, ни детей. Для детей даже здесь мультфильм есть. Вот Программу. то, что с учетом того, что мы вот каждый раз вносим улучшения, дополнения не только в строительную часть, но и в медицинскую часть тоже. Здравствуйте. Заведующая приемным отделением Валерия Равильевна с первых дней работает в ковидном госпитале. Вот 2 года там проработала. Очень грамотный специалист. Пожалуйста, Валерия. Мы находимся в приемно-диагностическом отделении нашего клинического инфекционного госпиталя. Предлагаю его посмотреть. Здесь у нас находится круглосуточная постмедицинская сестры. Для приема пациентов имеется у нас 2 входа. Первый вход у нас предназначен для пациентов, которые поступают по самообращению. Второй вход у нас предназначен для пациентов, которые поступают по линии скорой медицинской помощи и для носилочных пациентов. Также в приемном покое имеется холл ожидания пациентов и их родственников, чтобы не создавать скучность. Вот вам вы уже 2 года работаете. Лучше здесь? Нравится ваш? Условия, конечно, шикарные. Да? Быть условия там полгода назад, это вообще было бы, конечно, супер. И для комфортного пребывания пациентов, и для качественного оказания медицинской помощи. Поэтому, вообще, слов нету, конечно. Слов нет. Здорово. Заведующий эндоскопическим отделением Илдар Авизович, пожалуйста. Здравствуйте, мы находимся в кабинете фибробронхоскопии. Кабинет оборудован согласно последним требованиям правил проведения эндоскопических исследований. Кабинет оснащен новым видеобронхоскопом высокого класса.
Этот аппарат позволит увеличить количество исследований и улучшить качество диагностики. Чем хорошо, установка здесь у нас стандартная. Единственное, что дальше, в дальнейшем, чтобы сделать здесь полноценно кабинет эндоскопический в целом, не только для инфекционного госпиталя, просто меняется гастроскоп, колоноскоп, а сама установка уже есть. А гастроколоноскоп здесь есть? Здесь рядом. Здесь рядом. А здесь получается, что этот блок, он может работать в том числе на приемо-амбулаторном? Да, вот именно вот это вот. Именно Да. Как приемно-диагностическое отделение. Потому что ресурсы надо правильно. Такую массу техники на 200 человек нерационально будет. Она должна работать и на 200, и кто со стороны приходит. Но это важно просто соблюдать все ограничения там. А вы работали с этим уже, да? Или? Да. Все понятно. Ильдар Ильич прошел всю пандемию, весь госпиталь с самого начала. Вот сейчас. С первых дней. Все врачи, которые здесь, все они с первых дней работают. Да. Всем огромное спасибо. Большим опытом работы сейчас. Спасибо большое. Спасибо. Теперь будет на чем работать, видите, на хорошем оборудовании. Здесь мы в кабинете, пожалуйста. Это УЗИ, да? Да. Стационарный и передвижной. Это стационарный аппарат MyLabster. Аппарат является категорией экспертного класса, что позволяет проводить достаточно широкий спектр обследований. Имеется 3 датчика: внутриполосной, линейный, конвексный. Такого высокого качества аппарата у нас в больницах еще не было. Поэтому, серьезно? Да, с появлением этого аппарата улучшится качество обследования тяжелых инфекционных. Еще есть вот портативный аппарат, он предназначен для тяжелых пациентов, которых надо осматривать на местах, очень такой компактный. Тоже является аппаратом категории высокого класса, тоже 3 датчика, фазированный, линейный, конвексный, широкий спектр обследований тоже. Вы на них уже можете работать, да? Да. Спасибо. Спасибо вам большое. Уважаемый Ради Фаритович, дорогие гости, мы с вами находимся в конференц-зале клинико-диагностического инфекционного центра. Предлагаем вашему вниманию видеопоздравления министра здравоохранения Российской Федерации Михаила Альбертовича Мурашко и председателя Комитета Государственной Думы России по охране здоровья Дмитрия Анатольевича Хубизова. Внимание на экран. Уважаемые коллеги, дорогие друзья, я приветствую вас и поздравляю с открытием клинико-диагностического инфекционного центра на базе Туймазинской центральной районной больницы. Это большое и важное значение не только для района, это важное событие для Республики Башкортостан. Уже сегодня его открытие позволит разгрузить медицинские учреждения неинфекционного профиля и обеспечить доступность для всех видов помощи. От всей души желаю коллективу Центра крепкого здоровья и благополучия. И отдельные слова я хотел бы сказать благодарности руководству региона. Вы делаете все во благо жителей Башкирии. Спасибо вам большое. Глубоко уважаемый Ради Фаритович, жители Башкортостана, очень много позитивного делается в республике в области здравоохранения. И, безусловно, введение в строй 2 инфекционных госпиталей еще на порядок улучшит и качество, и доступность медицинской помощи. Но сегодня, стоя здесь, в республиканской больнице города Луганска, я хочу поблагодарить Ради Фаритович лично вас, Максима Васильевича Забелина. Уже 2 группы докторов вы прислали сюда, на эту многострадальную землю. Ребята, огонь, включились в работу, оказывают помощь раненым, пострадавшим в ходе боевых действий, нашим ребятам, оказывают помощь плановым пациентам, много обучают местных докторов. В общем, вместе мы живем, дружно живем, работаем. Спасибо за это огромное. И вы самая боевая республика. Уважаемый Ради Фаритович, дорогие гости, с нами на связь выходит город Сибай и глава администрации городского округа город Сибай Республики Башкортостан Рустем Ахмедкаримович Авзалов. Здравствуйте, уважаемый Ради Фаритович, уважаемый Андрей Николаевич, дорогие туймазинцы. Искренне вас поздравляем со столь знаменательным, замечательным событием, открытием такого очень важного учреждения, как клинико-диагностический инфекционный центр. От всех сибайцев, от всех зауральцев мы вам шлем большой привет и, конечно же, наши искренние поздравления.
Добрый день, Сибай. Очень рады вас видеть. Видите, туймазинцы сегодня празднуют, у них сегодня хорошие события. 25 числа приедем к вам, Рустем Каримович, к вам, дорогие работники здравоохранения Сибая. Вот, и запустим еще одну больницу, еще один центр. Поэтому я думаю, для Сибая это тоже очень хорошая будет поддержка. Вообще, я хотел работников здравоохранения Сибая поблагодарить. Вот сейчас особые вам слова благодарности, потому что вы оказываете помощь не только жителям Сибая, а в целом всему Зауралью. За это вам огромное спасибо, низкий поклон. И вас всегда так надо делать, друг дружку поддерживать и вот вместе пройти эти сложные испытания. Удачи вам, ребята. Удачи. Вы прошли по госпиталю, который построили в рекордно короткие сроки. Какие у вас впечатления? Вот с такими опытными и грамотными медицинскими работниками в таких подготовленных, замечательных условиях вся необходимая помощь, мы уверены, будет оказана, и жизнь и здоровье жителей республики, граждан страны будет сохранена. Вот, мы вместе, и уверен, что вместе будем справляться со всеми вызовами, которые, безусловно, будут появляться в нашей жизни. Вот, особую благодарность я хочу выразить главе республики. Мы видим вот это очень живое, настоящее и очень глубокое отношение и патриотизм, и желание помочь людям, да, любовь к тем жителям, которые верила ему судьба и жизнь. Вот, и очень много делается в республике именно для системы здравоохранения, что, безусловно, связано с его личным отношением, личным участием и личным контролем за тем, чтобы все, что делается, делалось вот так качественно, эффективно и служило на благо нашим гражданам, жителям республики. Спасибо большое вам. Спасибо за хорошие слова. Нам нужно идти на фотографирование. А вам самому понравился госпиталь? Очень понравился. Я еще пользуюсь тем, что приехал. Я хочу еще раз обратиться ко всем жителям республики о необходимости вакцинации. Все-таки у нас есть... Вот было отдельное мнение у отдельных граждан, что переболев новым штаммом, новой коронавирусной инфекцией омикрон, появляется так называемый естественный иммунитет. Вместе с тем есть уже данные, что это не всегда так, штамм мутирует и вирус мутирует, поэтому вакцинироваться необходимо. И у нас как раз вот сейчас пошел некие уменьшение заболеваемости, уменьшается нагрузка на систему здравоохранения, поэтому у нас есть возможность для того, чтобы вот в этот период времени создать необходимую иммунную защиту для наших граждан. Поэтому это очень важно. Спасибо вам. Спасибо. Я считаю, что работа на самом деле проделана очень хорошая, очень хорошая. Во-первых, быстро, во-вторых, качественно. Мы все сроки выдержали за это. Спасибо большое нашим строителям. Ну, я самое главное хочу сказать. Сейчас это, соответственно, инфекционный госпиталь. Коронавирус уйдет, это будет хорошая многопрофильная больница. Обслуживает 2 города, 7 районов, хорошее оборудование, КТ стоит, УЗИ хороший, суперсовременный УЗИ, которого не было еще в Туймазинском районе. Рентген-аппараты. Поэтому это в целом такая хорошая помощь нашим жителям, для того, чтобы они получали доступную, качественную медицинскую помощь. Спасибо. Дорогие друзья, спасибо большое. Спасибо, очень хорошее дело сделали. Всем огромное спасибо. С уважением к вам. Спасибо большое. Себя берегите, пожалуйста. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо.